Мне давно было интересно, и наконец-то я узнала происхождение твоего имени. В Библии Бог зовет нас по имени, то есть имя это значит наша миссия, наше призвание. И так интересно, что скандинавское происхождение твоего имени значит храбрый и мощный вождь и лидер, а германская версия переводится как храброе сердце. Именно таким тебя создал Бог. Он создал тебя по своему образу и дал тебе свою силу, свое могущество, свою мужность и свою отвагу. Он дал тебе свое сердце. И я очень рада, что я имею возможность любить твое сердце. Ты с настоящим воином, который э, есть на службе истинного царя. Бог тебя очень сильно любит. И в своем слове он говорит, что... Я с вами пребываю по все дни аж до конца веков. Я тебя никогда не оставлю и никогда не брошу. Бог говорит, что он будет вместе с тобой воевать. Главное, что он будет воевать за тебя, так же как воевал за свой выбранный народ. И помни, что где бы ты ни был, главное, чтобы ты пребывал с ним и пребывал в нем, и тогда тебе просто не нужно ничего бояться. Рихард, ты имеешь по-настоящему храброе и отважное сердце, и ты есть настоящим воином. Ты делаешь очень много хороших дел, и я думаю, что Бог гордится тобой, и я тоже горжусь тобой. Я тебе желаю, чтобы в этом году ты как бы научился, и ты пошел вглубь своего сердца. И ты еще больше пребывал бы Божьим сердцем. Я могу быть и могу чувствовать себя принцессой, потому что знаю, что за меня борется и меня защищает воин храброе сердце. И тебя очень сильно люблю. С днем рождения!